Я собачник. У меня много собак. Было, есть. Я принципиально собачник, потому что я считаю, что собаки – это ангелы. Потому что у них нет никаких моральных категорий, нравственности, этики. Нет ничего этого, то, что придумано у человечества. Они просто любят тебя любого. Ты можешь быть мерзавцем, ты можешь толкать, пихать их ногами. Они все равно будут тебе преданы и любить тебя любого. То есть практически, так скажем, если бы и был Господь Бог,